Всем привет! Сегодня мы посмотрим на две клавиатуры, магнитную и механическую, главной фишкой которых являются кириллические кейкапы, ну и их комплектация как бы необычная достаточно. Эти клавиатуры сделаны на одной и той же базе, имеют один и тот же корпус получается. А также мы посмотрим на комплект свечей Атака, и я подробно расскажу, как разобрать и собрать свечи, если вы планируете их смазывать. А также мы соберем крутейший кастом на этих свечах и керамических кейкапах. Перед началом я попрошу поставить лайк и написать комментарий, а также мы сделали новый ТГ-канал, где вы, то есть подписчики, сможете делиться своими сетапами и комментировать сетапы друг друга. Читайте правила публикации и кидайте посты в предложку. Мы запостим самые интересные. И пишите побольше текста. Это может быть что угодно, но желательно, чтобы это были девайсы и характеристики ПК. А также можете рассказывать про себя там, например. Начнем мы с розовой клавиатуры. Это AK3061S World Tour Tokyo R2. Получается как бы вторая версия. Вообще клавиатура эта вышла достаточно давно, но видимо ее до сих пор покупают. Ну и кстати в обзорах сетапов я много у кого ее видел. Так что она пользуется каким-никаким спросом. Коробка у нее выглядит очень красиво. Тут дизайнеры прям постарались. Комплект удивил не меньше. Внутри защитная крышка для клавиатуры. Она достаточно интересная. Не плоская, как это обычно бывает, а с углублением под каждую клавишу. То есть если на крышке будут какие-либо царапины, это не так сильно будет бросаться в глаза, как на обычных плоских крышках. Затем в коробочке с комплектацией идет очень красивый металлический пуллер для свечей белого цвета с логотипом Ака и свечом, вот такими вот выштампованными. Пуллер для кейкапов не менее красивый, но, к сожалению, он показался мне неудобным в использовании. Ну, может, это только у меня так. Далее розовый провод USB-C и запасные свечи в количестве целых 5 штук. Последним на дне лежит мануал, он так же, как и кейкапы, на русском языке. Корпус клавиатуры имеет пластиковый, 60%, кстати. Вот так вот его в руку можно взять и куда-нибудь унести. Можно было бы, если бы она поддерживала беспроводной режим, но она поддерживает только USB-C. Вот здесь вот он расположен, и все. То есть подключить ее можно только по USB. На нижней стороне расположены двухуровневые ножки. На первом уровне, если двигать клавиатуру назад, они складываются. Сейчас я это продемонстрирую. На втором же уровне такой проблемы нет. Кейкапы здесь достаточно качественные, из ПБТ пластика. Метод нанесения символов и рисунков, как я понял, сублимация. Если это не так, поправьте меня, пожалуйста, в комментариях. Профиль UEM. Рисунки четкие даже при очень близком рассмотрении. Цвета на символах очень приятные, отдает таким ретро-вайбом. Свечи линейные AKV3 Cream Yellow с такими характеристиками. Стабилизаторы не имеют сильно выраженного люфта, то есть в принципе пойдет. Расположение светодиода верхнее. Разбирается клавиатура достаточно просто. Плейт держится на 5 винтах, которые без труда выкручиваются. По шумке здесь только слой между плейтом и платой, над ней ничего нет. Ну и соответственно такой тайпинг. Эту клавиатуру можно найти на маркетплейсах за цену около 4000 рублей. Подсветка имеет большое количество разных режимов и цветов. А теперь давайте поговорим про AK3061 HE-RU. Это магнитная клавиатура с заявленной частотой 8000 Гц. Работает она в проводном режиме. Имеет точно такой же комплект, как и розовая клавиатура, за исключением запасных свечей. И мануал тут на английском. По корпусу все так же идентично. Сзади USB-C порт, а снизу двухуровневые ножки с той же проблемой. Скользит она, кстати, вот так. Эта клавиатура поменьше весит, чем розовая. Розовая поустойчивее немножко на столе. Кейкапы также кириллические, но с прозрачными символами. Профиль OEM. Материал ПБТ, сделаны по технологии двойного литья. Стабилизаторы смазаны достаточно хорошо, но в моем случае одна из сторон пробела и имеет достаточно сильный люфт. Разбирается она точно так же, по шумоизоляции все идентично. Но на плате установлена пружина только с одной стороны. Это что-то наподобие Spring Mount, что ли? Для чего нужна эта пружина? Пишите в комментарии. Что-то я вообще не понимаю. Типа для флекса, что ли? Но он вот такой вот какой-то. Софт — это почти самое важное в магнитной клавиатуре. Тут он выполнен достаточно понятно и имеет русский язык. Как я понял, язык по стандарту настраивается по языку системы.
Все, что связано с магнитными свечами, настраивается через меню «Главное». В меню включения настраиваются сами свечи. На минимальную высоту нажатия я настроил только те клавиши, которые я использую в CS2. А те, которые я постоянно случайно нажимаю, я настроил на самое нижнее положение. С такими настройками играть стало гораздо комфортней, а отклик ощущается минимальным. Также в софте есть настройка ROR, которая позволяет добиться минимального отклика, отключив подсветку. На эту настройку можно назначить только 4 клавиши. Не могу сказать точно, как это работает на практике, но я никаких особых изменений не заметил. А еще из интересного, тут можно включить имитацию геймпада. Ну и куча базовых настроек. Это нам уже не так интересно. Подсветка имеет множество всяких режимов и цветов, что как бы не удивительно. У этой клавиатуры цена около 10 тысяч рублей, что, как по мне, многовато, но я так понимаю, что все магнитки стоят плюс-минус дорого. Так что может это и норм. Как вы считаете? Я уже как-то брал себе свечи Атака, а именно это были тактилки Akka Cream Blue Pro V3. Так как они мне очень зашли, я решил попробовать линейные свечи Akka Matcha Green Pro V3. С таким названием что-то все V3, как будто других не бывает. Вот свечи Атака, которые я использовал до этого, с такими характеристиками. А эти свечи в коробочках уже с таким дизайном. Кстати, я смотрел на разных сайтах, разных маркетплейсах, магазинах, и именно в таких коробках почему-то я не нашел. Были только две другие вариации. Ну сейчас вот, видимо, вот эти самые актуальные. Так, ну давайте их откроем, посмотрим, что внутри. Вот они, свечи, получается, в одной коробочке 45 штук. Имеют они приятный зеленый цвет. Вот эта вот упаковка сама по себе очень удобна для смазки свечей. Я не раз использовал уже подобную для вообще всяких различных свечей. Кстати, а что у этих свечей по смазке? Давайте посмотрим сразу. Для их разборки я буду использовать Switch Opener. Чтобы клипсы расщелкнулись, надо поместить свич таким образом и равномерно надавить на стем, верхушку свеча. После этого он должен открыться. Если не получилось, то надо помочь каким-нибудь маленьким плоским предметом. Смазаны тут низ пружины и трущиеся части стема. Для заводской смазки, в принципе, это неплохо. Как будто бы все свечи, которые смазаны по дефолту, смазаны именно так. По крайней мере, из тех, которые у меня были. Для того, чтобы собрать свич обратно, надо установить пружину в центре, расположить стем направляющим элементом на контакты и поставить крышку свеча выпуклой стороной над контактами. Ну вот, свич собран, ничего сложного. Буду я их собирать всю в ту же базу, куда устанавливал синие свечи Атака. Это база GMK67. Изначально я хотел взять что-нибудь в 60% формате для того, чтобы клавиатуру можно было брать с собой в дорогу и она не занимала много места. Но таких бюджетных вариантов я особо не нашел, плюс не хотелось долго ждать доставку. Поэтому я принял решение собирать именно в эту базу все. Кейкапы я, кстати, скорее всего буду использовать керамические. Вот с этой клавиатурой, потому что других подходящих кейкапов у меня нет. Ну вот, клавиатура и собрана. Кейкапы я использовал Sierra Key, обзор на них есть на канале. Они сделаны из керамики. Хотел, конечно, использовать PBT кейкапы какие-нибудь, но подходящих под мои запросы у меня сейчас нет. А хотелось собрать вот именно сейчас клавиатуру. По модификациям тут, значит, проклеено дно виброизоляцией, плата проклеена скотчем в 3-4 слоя и сделан Band Aid мод. Ну и стабилизаторы, естественно, смазаны. В принципе, вот так вот получилось. Свечи мне очень понравились. Сила нажатия прям самая топ от керамические кейкапы. На них нужна побольше сила нажатия, если что, чем стандартно, потому что сами по себе они весят достаточно много. Ну и результатом я доволен. Ну, в общем-то, все. На этом я буду заканчивать. Всем огромное спасибо за просмотр. Подписывайтесь на телеграм-каналы, то есть на основной телеграм-канал и телеграм-канал с сетапами с вашими. Кидайте посты в предложку, пишите вообще все, что хотите. Главное, чтобы сетап был красивый. В общем, все. Пишите комментарии, ставьте лайки. Всем пока.